Что-то как-то я, Лучшее время. Да, я знаю, я и так. Я лучше, я уже все прошла. Вон, время написано. Лучшее самое. Лучше я не могу. Экстремально, естественно. Не хватает летучих мышей. Каких летучих мышей? Что несешь? Ладно, играть. Ёпта! Что это такое? До свидания! Кого? Режим стрельбы? Я чё скачала? Какой стрельбы? Ладно. У меня нет лома. Ёпта, мне ж страшно, а я еще и на каком-то... Сердечко стучит. Вот и лучшее время. Ну, давайте хотя бы на нормальном. Все, быстренько, быстренько. А как открывать? А чё они не открываются? Опа! Ноутбук. Здание обесточено. Ага. Ёпта! Вкусно. А что ты стучишь-то? Блин, в камуфляже. Здравствуйте. Ёпта, блин. Ни хрена себе. Дайте залезть. Он сюда не залезет? Блин, далеко ему перекладины, а? Чё, фига, что ли? Это что такое? Да чё, у меня ничего нету-то? Сердечко начинает постукивать. Блин, зачем я съела? Оп. Ой. Ой, надо запить, а то зачем я вообще съела этот бутербродик? Все, отстаньте, я буду играть на вот тут, на тренировке. Играть. Ну капец. Ну вообще. Все. Не боюсь я ни хрена. Что вообще там написано? Да блин. Ты не понял моих намерений, не пытайся меня остановить. Разрушив все, я позволю другой форме жизни создать совершенную цивилизацию. Ну что, прикольно. Опа! Что здесь? У меня не исключают сундука. Да блин, да блин. Я не могу. Опа. Яды? Что? Что происходит? Не понял. Что такое? Ты почему здесь? Здравствуйте. Что такое? Ой, не в то горло пошло. А потому что не надо жрать, когда играешь в хорроры. Да что, правда? Ой. Что это за так... Как это домой забрать? Что это? Кассета? Просто кассета? Серьезно? Гениально. О, все? А что такая маленькая локация? А, ну я еще тут ничего не нашла. А тут перекладины, видите ли, слишком далеко расположены, да? Слишком далеко перекладина, охренеть. Какая милота, какие вы незасвеченные. О, точилка. Так, что? Это что? Это заперто. А у меня в руках что? А тут что? Еще что-то есть? А, это... Да. Здание обесточено. А куда точек? Ой, а где? Чего? Ну тут... Ну не тут. Это что там такое? Я туда хочу. Да блин. Опа. Это мне? Спасибо. Это что такое вообще? Откуда это? Опа! Вот.
как мило играет. Какая музыка замечательная. Кому что отвинтить, понять не могу. Что за круг? Меня бесит. Мне не нравится. Да там прям вообще весело. Да ёперный нахрен. Да это все, что есть. Ну, ага. Да ну, правда что ли? Отключ от чего? Опа, отсюда может? Ну вот, опа, это желтенький ключ от того места. Канистрочка. Угу. А это что за треугольник? А там что? А здесь чего? Чего? О. Чё? Ну, и чё? Это тут прятаться можно, да? А тут что-то есть? Может, есть? Опа! Аж... В смысле бесполезен? А я не хочу. Так. Так что? Ёпта, отсюда наливать надо! Да блин! 12 минут я это прохожу. Какой ужас. А ничего вообще не сделала. Базарить меньше надо. Ну и ладно. Побыстрее как-нибудь давай. Ну вот. Вот. Ну чё? Чё будет? О! Все заработало. Пипец, работаем. Чего? Это что такое? Это что такое? Ну, а тут этот треугольник стоит. А, вот, флешка. Это флешка была. Ёпта, я-то думала, патроны. Ну, ничего, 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 ничего. О. Чего? Чё? Ёпта, я бы разбиралась еще в этом, но... Ну, подождем, подождем. Не-не-не, я не буду есть. Опа, все, у меня новый компьютер, смотрите. Уху! Видите, видите? Интернет. Могу выйти в интернет. Подключение. Что тут у нас? Фотографии. Ага, это видно. О! Мне этого, блин, мало в жизни, да? Это удобно. Это, ёпта, блин, осуждаю. О! 83-93. 73-93. Хе-хе. Чё? Дробаш? Серьезно? И куда мне дробашом стрелять? Угу. Ага. А вот и закончились мои... А, не закончились? Серьезно? Да блин, нечестно, я хочу это. Нет? Ну ладно. Опа! Нормас. Можно взять, пожалуйста? Да пожалуйста, я хочу его. Ой, забыла. Открывайся. У меня вопрос, зачем нам этот, если можно вот так пристрелить? Нельзя? Ну ладно.